Ну, комментируй. Ну, грохот стоит. Заводится, глохнет. Надо посидеть минут 5. Опять вот так заводишь, глохнет. И не в бензине дело. В патрубке бензин идет. Подкачку делаешь, он брызгает бензин, как бы все в порядке. Бензин есть. И видно, что бензин идет. И здесь все нормально, все в порядке. Бенз есть. Как бы это не бензин кончается. Здесь я ничего не трогаю. Получается, я сбросил газ, потом вот вывел газулечку, вот побольше, чтобы она завелась. Вы видели, что она завелась и сдохла. И вот этот грохот, как будто вот маховик цепляет, там что-то бьет. Хер его знает. Ну не знаю, все.